Привет, вы на канале Походный Оптимист. Меня зовут Дима. Межсезонье. Удивительное необычное время для походов. Это тогда, когда снег уже почти сошел, но дороги еще не просохли. Это тогда, когда днем печет солнце, но ночью еще можно умереть от холода. Это тогда, когда вовсю поют птички, но нет еще ни одного свежего зеленого листочка. Я решил не упускать такую возможность, так как в моей области такое время длится всего несколько недель. И отправился в поход-прогулку. Я прогулялся сейчас по хвойному лесу, наслаждался шикарными видами с обрыва. На Волгу она уже открыта со стороны плотины, лед уже тронулся. Великолепный вид на горы, но, к сожалению, там очень сильный ветер. И я углубился в лес. Напомню, что целью моих роликов не является обучение людей. А главная задача – это попробовать взять вас с собой в поход вместе со мной. Мне осталось совсем несколько часов до захода солнца, и я решил уже готовиться к лагерю. Кстати, сегодня, несмотря на то, что еще синее небо, обещают дождь. Поэтому нужно будет согреться и укрыться от возможных осадков. Ну и, конечно, приготовить какую-нибудь вкусную еду на костре. Какую-нибудь вкусную, я же уже знаю какую. Пора мне уходить глубже в лес, но на самом деле не очень охота. Во-первых, там видно много снега еще. Здесь-то с краю солнце достает, и снега нету совсем. Я прямо уже соскучился по спокойному перемещению по твердой почве. По дорогам, конечно, ходить нельзя. Попадалась мне лесная дорога по дороге сюда. Она вся просто залита водой, вся в грязи, почва на ней жесткая, накатанная. Ну, а так, если идти как бы без дороги по лесу, то очень даже неплохо. Почва давно впитала все. И очень-очень классно. Напомню, что не о выживании идет речь, потому что все-таки я в любой момент могу собраться и пойти в сторону дома. Ну сколько? Ну несколько часов займет дорога домой, если произойдет что-то страшное, да, получу я травму, либо будет очень сильно холодно. Но я не думаю, что такое произойдет. За всю мою жизнь был всего лишь один раз, когда я сдался и среди ночи пошел домой в походе. Это было, наверное, лет 8 назад, когда я первый раз практиковал ночевку с нодьей в лесу. Я был недалеко от дома, как я, собственно, всем рекомендовал, кто пытается зимние ночевки осуществлять первые разы в жизни. Лучше это делать рядышком с домом, что если что-то не получится, вы вернуться можете домой. Так вот, и я был недалеко от дома, но что-то на меня ночью как-то страх налетел. Какой-то прям жуткий, такие звуки, шорохи в лесу. И я решил, что нужно вернуться домой. Ну, собственно, не того, что я замерз. Но спустя многие годы я поборол страх. Страх перед неизведанным, так сказать. Страх перед темнотой, страх перед одиночеством. Сколько я сейчас свободно я путешествую, я просто, свободен от этого страха. Где бы я ни ночевал, где бы я ни находился, единственные, кого я могу опасаться, это дикие звери, ну и, конечно же, люди. Протопал глубже в лес сначала по лесной дороге, ну, точнее, вдоль нее, потому что прямо по лесной дороге идти было невозможно. Тут снега намного больше, он практически покрывает вообще все. То есть тут и не пахло еще весной. Ну, шучу, конечно пахло. В общем, пора искать место для ночлега. Солнце уже, где-то 2 часа осталось до захода, предположительно. Это нормально для того, чтобы подготовить себе не спеша ночлег. Сейчас я ищу место какое-нибудь подходящее. Оно должно быть, какое-нибудь поваленное дерево большое или завал. Собственно, я вижу то, что материала для строительства себе ночлега просто немерено.
снег сильно просел, и видно, сколько просто под ним было валежника. Так что ни с дровами, ни с лежанкой проблем не будет. Единственное, вот что я хочу найти какое-то большое дерево, поваленное, чтобы оно было мне спинкой. Это подойдет. Прям как-то вот здесь вот можно будет лежанку и сделать. Сейчас тепло, но как только сядет солнце, будет, я думаю, что 0 точно обеспечен. Но у меня с собой градусник есть, можно будет замерить. Начну с того, что немного попью чайку с дороги, переведу дух. Вещи пока сложу здесь. Здесь у меня фляжка. Это фляжка-термос. Здесь мое питание на сутки. Всякая мелочевка, в основном для съемки. Аптечка, котелочек. Собственно, сам тент, который будет проходить проверку в полевых условиях. Кружка и пенка. Пенка маленькая будет еще у меня в качестве столика. Ну, пила, топор. Из походного, собственно, все. А, ну огниво еще у меня с собой. Все остальное это съемочное. Это штатив, пауэрбанк, дрон, монопод. Так, ну, я думаю, что я начну с заготовки бревен сразу для лежака себе. Снег я убирать не буду, он притопчется. Часть растает из-за костром, расплавится. Это не проблема. В голове я уже нарисовал себе картину, как это будет происходить все. То есть это будет вот тут, вот от той большой ветки до сюда. Вот это вот мы сейчас ветку уберем. И она же пойдет на подложку моей койки. Насколько пропитаны смолой. Вот это все смола. Это лучшая растопка. Вон какая смолистая. Обалдеть.
Вот неплохая жерть для лежанки. Тоненькая, почти без сучков. Сейчас я ее размечу и распилю. Так, на свой рост померим. 4 пилы нужно, чтобы с запасом. Я, кстати, с этой ножовки, это уже не Фискардс. От Фискардса осталась одна лучина. Или как ее правильно назвать? Корпус. Само полотно я поменял на другую фирму. Пока не скажу какую, тестирую. Покажу немножко в походу, если будет лучше, скажу. Сначала я решил, что на вот этой вот ветке, которую я обломал, я сделаю лежак. Но потом я передумал и решил подыскать что-то поровнее и потолще. А здесь я специально оставил сучки, они будут ограничителем, чтобы бревна мои не раскатывались. У меня нет с собой лишней веревки и гвоздей для того, чтобы скреплять конструкцию. Поэтому все будет держаться на таких вот импровизированных колышках. Вот так вот. Поплотнее даже. Так. Такая вот лавочка получается.
Это будет выполнять сразу две функции. Во-первых, будет держать тент, а во-вторых, не будет давать бревнам раскатываться с этой стороны. С той стороны у меня сучки, а здесь будет палочка. Повыше ее сделать. Итак, вот такой вот тент. Я на самом деле думал, что он будет больше. А это прям такой компактный мешочек. Вес его что-то около 300 грамм. Я вот не помню, какую я заказывал длину. По-моему, у него 2,25 длина. Как-то около того, или 2 на 2. В общем, я небольшой размер хотел, чтобы был наиболее компактный. Да, за счет своей компактности бока у меня закрыть не получится. Ну ладно, сбоку что-нибудь придумаем. У него в комплекте здесь идут два колышка еще и веревочка. Вообще я брал этот тент для гамака. Но теперь не знаю, хватит ли его длины. Потому что он должен был быть, по-моему, 2,25. А здесь, по-моему, 2 метра всего. Ну да. Если не меньше. Веревку резать не буду, намотаю всю. И что-то цвет мне не очень нравится. Я не люблю, когда камуфляж такой вот. Я люблю, когда больше как вот как хаки, как вот штаны у меня. Здесь его просто подожму под начину. Вот так. В принципе, мне уже тент начинает нравиться. Нормально. Вытянутые руки — это длина моего роста. Я думаю, что я под ним нормально помещусь. Да, вполне сойдет. А для гамака можно будет попробовать натягивать его по диагонали. Должно будет хватить. Ну, померим. Пока у нас лесной эксперимент с этим тентом. Зато он легкий. У меня всегда обычно так бывает. Я в вещах не разочаровываюсь, а сразу отношусь к ним немножко скептически, критически. Выберу рюкзак. Вроде он отвечает всем моим требованиям. Покупаю его. Смотрю потом в первом походе, что-то как-то не то. Как будто как-то не мое, неудобно. Проходит буквально несколько недель. И мне кажется, что это самый лучший рюкзак на свете. И лучше не бывает. Ну, когда все его моменты уже испытаны. Так же может быть и с тентом. Так, ну. Можно приступать, думаю, к разведению костра уже. Уже совсем стемнело. С минуты на минуту будет темно.
Я хочу разводить не обычный костер, а хочу развести костер надья. Надья из 2 бревен. Чтобы не подкидывать, спокойно ночью поспать. Сегодня у меня был такой ходовой день. Я круголей тут надавал по лесу. И вдоль берега, и обратно, и вокруг, и вглубь. И выходил все, в общем, исходил. Думаю, что чем толще я смогу напилить бревна для надьи, тем будет лучше. Сколько мне позволит это сделать моя лучковая пила. Но сейчас попробуем. Вот толстючая сосна. Толстючая и ровная. То, что надо. Ух, тяжеловатые бревна. Ну ничего страшного. Сейчас недалеко я нес. Сейчас начну, я думаю, что с отражателя, а потом уже займемся костром. Эта стенка нужна для того, чтобы тепло не уходило в другую сторону, а все шло ко мне от костра. Будет столик. До сих пор тепло на улице, но я пока двигаюсь. Поэтому думал, что костер ночью, может быть, минуса и не будет. Я не знаю. Я думал, что уже сильно похолодает, на самом деле нет. Я, по крайней мере, не ощущаю. Вот думаю, что костер сделаю подальше от себя. Мне прямо жарковато. Единственное, что я промочил ноги, пока ходил по всем этим дорогам. Возле леса, к лесу, в лесу. Вдоль дорог пытался идти, но все равно кое-где приходилось перебираться через эти затопленные лужи. И все промокло, поэтому немного ноги подмерзают. Надо будет ботинки просушить обязательно перед сном. Ну а так пока все по плану. Настроение супер. Камера не отключается, руки работают, не отключаются от мороза. Конечно, это совсем другая эпоха уже походная. Можно никуда не торопиться и спокойно наслаждаться ночным лесом. Так, надо сухой стороной вниз, чтобы оно разгорелось хорошо. Вот видно, что здесь по бокам все влажное, а вот эта часть сухая. Сейчас закончу все приготовления и подробно расскажу свой замысел.
Но я думаю, что многие, кто смотрит мой канал, уже догадались, как будет, собственно, работать мой костер. Самая лучшая растопка. Они на ветерку подсухают. Вот мертвая береза. Она еще скоро упадет, походу. Не будем судьбу испытывать. Макушка может обломиться и упасть на меня. Поэтому надо быть осторожным с этим делом. Просто заберу отсюда кору. Этому дереву она больше не нужна. В общем, растопка готова. В общем, суть такая. Я все равно ожидаю дождик. Может пойти с минуты на минуту. Поэтому я сделал тент, в первую очередь, в котором можно спрятаться, укрыть вещи. В конце концов, пересидеть ночь. И это надья из 2 бревен. Она тоже горит в дождь. Суть в том, что одно бревно будет лежать на другом, а гореть будут бревна между друг другом. Вот эта вот верхняя часть бревна будет закрывать сами угли от дождя. И при этом распространять в обе стороны жар. С той стороны мы сделали отражатель, с этой стороны будет тент и я. Вот какой у меня замысел. Единственное, что у меня может сейчас не получиться, пойти не так, это если не вспыхнут бревна. Обычно я это делал прямо с сухими хорошими бревнами, которые где-то подвисшие были, на других бревнах лежали. А вот прямо с земли бревна брать не рекомендуется, потому что они влажные, и распалить их может быть очень тяжело. Но я попробую. Все как по учебнику. Вот так. Давайте разводить огонь. Накрошу сначала.
Вот и хорошо. Сейчас верхнее бревно немного приподнято, но как только появятся первые угольки, я вот эти вот палочки-распорки уберу. Сейчас главное разогреть верхнее бревно. Кстати, пригодились щепочки смоляные. Все удачно. Там уже образуются маленькие угольки. Сейчас мы это дело раздуем по всей длине бревна. И можно будет убирать подпорки, для того, чтобы бревно верхнее прижало, легло как следует. Дождь полил. Я вещи все убрал. Патент. Да, бревно сыровато. Еле тлеет. Вообще надея должна еле тлеть, но только тогда, когда она по всей длине разойдется и будет это делать уверенно. А тут, как я только перестаю махать, она гаснет и угли начинают остывать. Еще и дождь пошел. В общем, останавливаться нельзя. В любом случае нужно раздувать, пока она по всей длине не затлеет. Начался просто нереальный туман. Обалдеть. Как будто снежная метель, только при этом безмолвие. И ветерок стих. О, уже туман рассеялся. Странно. Несколько секунд тумана и все. Ровно полночь. Совпадение. В общем, друзья, бревна оказались сырые и неподходящими для надьи. Это моя ошибка. В зимнее время года могла бы стоить мне здоровья. Очень дорого могла бы стоить мне. Но и сейчас на самом деле обстановочка не очень хорошая. Я посреди леса. Время 12 часов ночи. Я устал, хочется спать, идет дождь. У меня нет костра, долгоиграющего костра. Поэтому я решил быстро исправлять ситуацию. Мне надоело, я час сидел, думал эту надью. Раздувал ее, махал. Пока махаю, горит, перестаю махать, все тухнет. Это никуда не годится. В общем, я притащил сейчас сухое дерево. Оно, конечно, намного тоньше. Но оно мне нужно для образования углей. Я попробую просушить эти толстые бревна. Сейчас я разведу огонь между расколотым бревном. И будем потихонечку создавать новые угли, которые распалят в итоге эту надью. Для того, чтобы я мог возле нее спать. Если у меня это не получится, я сделаю таежный костер. То есть просто накидаю бревен, подожгу и буду спать рядом с ней. Вообще я люблю, когда что-нибудь идет не по плану. Сразу появляется дух приключений.
сухое бревно сверху. Вот так. Такая у меня экспериментальная необычная конструкция. На бревне бревно расколотое, а в нем бревно. Шикарно. Вот это совсем другое дело. Идет дождик. Мне тепло, сухо. Конечно, верхнего бревна хватит ненадолго. Я думаю, что часа на полтора. Но за это время вполне вероятно просохнут мои громадные бревна для ночлега. Если нет, придется подкидывать каждые несколько часов тоненькие, но сухие бревна. Очень кайфово сидеть. Дождик не помешает мне вкусно поужинать. А на ужин я буду запекать мясо. Не запекать точнее, а жарить его прямо на этом огромном костре. Температура, кстати, 7,6 градусов. Здесь у меня. Это очень даже неплохо. Так, мяско нужно мне порезать. О, полил еще сильнее дождь. Ну и хорошо, знаете, как здесь уютненько. Под тентом, у теплого костра, в весеннем лесу. Так, сейчас нужно это дело. У меня здесь смесь перцев. И соль. Добавляю растительное масло. И насаживаю на палочку. Так, один кусочек оставлю на завтрак. Такая вот красота отправляется на вертел. Тент нагревается от костра и, смотрите, сразу сохнет. Испарения с него идут.
и отражатель. С этой стороны, смотрите, какой сырой. А с этой сухой. Значит, все работает. Растопил снега. Что-то мне кажется, он будет не очень-то на вкус. Добавлю чай. Где-то у меня была баночка. Так и про мясо. Надо не забывать. Мне бы еще подушку спилить. Хотя рюкзак под голову положу. Итак, в общем, мясо почти готово. Последний дальний кусочек немножко не пропекся. Сейчас я отведаю сначала первого кусочка, потом посмотрим, что у нас со вторым, хотя можно сразу глянуть. Второй чуть-чуть сыроват еще. И отправим допекаться. Хочу прям с вертела просто поесть. Очень вкусно. Попеклось все. Вот такая обстановочка. Мы в сезоне. Снег лежит, дождь идет. Главное, что мороза нет. Решил положить третье бревно, хоть оно и сырое, но углей снизу должно уже хватить, чтобы его просушить. И получится у меня, надеюсь, 3 бревен толстых. До утра точно хватит. Ветер дует с разных сторон. То в лицо попадает, то в другую сторону. Но больше, конечно, сносит дым в другую сторону. Мясо готово. Кушаю и спать. Ждать прекращения дождя бесполезно. Думаю, что будет лить всю ночь. Буду я ложиться спать. Я думаю, что под дождик я быстро уснул. Тут достаточно тепло у костра. Интересный денек сегодня. Такой погоды ни зимой, ни летом не дождешься. Ладно, если что-то будет интересное происходить, я включусь. До завтра. Доброе утро.
Ночка прошла гладко. Ой. Так, вот что у меня осталось от моего костра. Ну, я подкидывал еще несколько бревен, как раз с отражателя. Дождь шел всю ночь. Сейчас остались. Сейчас дождя нет уже, но капает с деревьев. Так, ладно, что, буду собираться в обратный путь. Ну что, ночевка была интересная. Погода была необычная. Она и сейчас необычная. По крайней мере, после зимы. Я не сказал бы, чтобы я прям хорошо выспался. Но около 5 часов я вполне прилично подремал. Так, что касается моего места. Тент справился с задачей. Я абсолютно сухой. При условии, что всю ночь шел дождь и сейчас до сих пор идет. Несмотря на то, что он маловат, конечно, я думаю, что что-то побольше еще надо. Это так, прям на одного и где-то вот в чрезвычайных ситуациях укрыться. Лагерь делать из него, конечно, наверное, будет не очень удобно. Костер я тушу и отправляюсь в обратный путь. Это был канал Походный Оптимист. Огромное спасибо, что составили мне компанию. Подписывайтесь на мой канал. Совсем скоро выйдет новый ролик. Подписывайтесь на мой инстаграм. Я там часто публикую фотографии и маленькие ролики еще до того, как выйдет ролик на основном канале. Там же я делаю анонсы своих роликов, и почти всегда можно знать, когда же выйдет ролик у Походного Оптимиста. Пока!